о решение о назначении первым заместим премьер-министр республики беларусь снабкова никлая геннадьевича я принял это решение вернуть его из китайской народной республики он работает там сегодня в качестве посла работал и думаю что китайские друзья мои меня поймут почему потому что в этот период когда мы во многом обновляем э, руководящий состав важен опыт работы в правительстве вот этих аксекалов людей которые в Прошли, он же снизу пришел и его опыт и знания будут востребова помните он был ну таким чистеньким рыночником а когда в правительстве поработал когда в администрацию пришел посмотрел со стороны на всех изменился человек он понимает что такое рыночная экономика он понимаешь что такое конкуренция но он и понимает что такое земная экономика